Ну, я, во-первых, с детства рисовал, причем у меня в семье ни один член семьи никоим образом не связан с цехом художественным, они не художники. И я в детстве один раз попал в мастерскую к художнику на Подоле, который мне показал, как резать гравюру. То есть он достал кусок пластика, в нем вырезали какое-то изображение, достал краску, с банки раскатали краску валиком, Накатали это на форму, взяли бумагу, приложили сверху к форме, прикатали опять валиком и сделали оттиск. Но вот это волшебство, оно, собственно, меня покорило. И я после этого, я дома делал тоже гравюры, пытался, но я хотел мне это просто перло, резать и печатать но это процесс оттиска. Но в большинстве случаев можно потом печатая, настолько все изменить и получить совсем другой результат. Вот. Наверное, из-за этого я захотел стать художником. Я еще не подозревал, сколько сложностей передумали люди вообще в этой профессии. Но как бы, вот это был толчок. Книга так сложилась, что... Книга меня тоже заинтересовала своим, первых тактильным ощущением. Когда ты ее берешь, это уже объект. И второе это чтобы полностью ну, там прочитать да, или посмотреть я нужно перелистнуть вот этот э, процесс перелистывания это ты попадаешь в какой-то мир книжный или этого этой вещи ну, вот это тоже магия которая меня до сих пор держит ну мне проще всего мои мысли мои идеи мои э, визуальные какие-то э, заявление да, выражать через книгу, через дарбук и общаться со зрителем именно непосредственно через объект книги, когда человек попадает вот в пространство мое именно, которое я управляю, потому что в книге на развороте есть, ну, там много законов, есть композиционные, есть ритмичные, ты можешь управлять управлять зрителем и чуть-чуть даже предугадывая его реакцию, направлять на вот, как, какой он получит от этого посыл. И, и тоже, в общем, моя картинка, которая обычно использовалась в книге, например, в разворотах, она живая и становится уже каким-то микроанимированным, микро и тоже соединяясь с книгой, получается комплексный, сложный под уровнем, по уровням проект, который еще, ну, с которым мне еще проще...